Доброе утро, мои дорогие подписчики. Ну, хотя, наверное, у вас сейчас не утро, учитывая, что ролики вечером выходят, но у меня-то утро. Приветствую вас на моем канале «Жизнь без дублей» и приглашаю в очередной свой день в мою загородную жизнь. Сейчас уже, даже у меня, кстати, не совсем утро, сейчас 12 часов дня. И я просыпалась сегодня рано, в 7, поделала какие-то дела и легла опять. У нас замечательная погода. Смотрите, какое небо. Морозец такой, наверное, градусов 10. Но небо, вот прям, знаете, мороз и солнце, день чудесный. Поэтому сейчас приготовить сырники и пойду погуляю. Ну, пока буду готовить сырники, мы с вами поболтаем. Чем буду сегодня заниматься, еще точно сказать не могу, как будет настроение, потому что на самом деле дел полно, вот так, можно выбрать, чем заниматься, ну и в зависимости, в общем, от развития дня чем-то будем заниматься обязательно. Надеюсь, что ролик и сегодня будет интересным. Ну, как обещала семье, сырники. Сырники я делаю из творога, вот мне нравится в последнее время. Я покупаю славянские традиции 9%. Буду делать сразу из 2 пачек. На каждую пачку у меня 355 грамм, кладу 1 яйцо. 4 столовых ложки сахара. Люблю, когда сырники такие сладкие получаются. Немножко соли. У меня на канале есть отдельно рецепт сырников. Сырники получаются, ну, очень такие пышные. При этом в них немного муки. Ну, во всяком случае, нам очень нравится этот рецепт. И многие, кто по нему готовил, тоже довольны. Поэтому ссылочку на рецепт я вам привожу. Вот. Ну, а пока я буду делать, все-таки у меня не кулинарный, да, канал. Это не кулинарный, а влоговый выпуск. Поэтому будем с вами болтать. Вот хочется мне поболтать. Ну, вы знаете, что я вообще такой энерджайзер. И при этом, знаете, все-таки на природе и, наверное, вот в ритмах зимы ты замедляешься. Так, теперь кладу муки. Уже по 2 столовые ложки на пачку. Такие с горкой у меня ложки. На фоне природы замедляешься. В общем, вчера я, представляете, целый день лежала. Вот я утром встала, сделала завтрак. И потом, несмотря на то, что у меня была там напланировано, как обычно, кучу дел и мероприятий, но я поняла, что я вот прям не могу. Мне так хотелось лечь. И я вот вчера себе позволила и весь день лежала. Я спала, наверное, с 2 до 8 вечера, представляете? И при этом я сумела побороть, у меня все время присутствует чувство вины перед организмом. И прямо это чувство вины, оно меня обычно прям придавливает. Но в этот раз я прямо, знаете, вот спала счастливо. При этом мне там не было как-то грустно или, ну, как-то я себя плохо чувствовала. Ну да, была у меня определенная слабость. Но когда вот в 8 вечера я встала, пошла, приготовила ужин. И потом, наверное, где-то в 1 ночи, ну там пока тоже что-то все равно поделала, какие-то там дела, печку затопила. С мужем мы поговорили, с сыном. Ну, в общем, легла в 1 ночи. И вот сегодня мне нужно было встать в 7 утра, у меня там муж по делам уезжал. Соответственно, я ему завтрак приготовила, проводила его. И потом в 9 утра... читала немножко ваши комментарии и опять легла, понимаете? Вот встала, как я сказала, в 12, и прям вот чувствую себя совсем по-другому. У меня вот прям состояние такое, знаете, отдохнувшее вот за все это время. Поэтому, конечно, нужно давать, вот если организм требует, нужно давать себе вот такие дни покоя и отдыха. И сейчас вот я думаю, что вчера-то я на улицу вообще не выходила. Сейчас надо будет мне пойти и пройтись в саду.
думаю, что энергия солнца и морозца меня должна очень напитать. Все, видите, тесто получилось. Оно... В нем мало муки, много творога, то есть на 700 грамм творога у меня всего 4 столовые ложки муки. Поэтому сырники, они практически чисто творожные. Далее я обычно леплю колбаску из них и нарезаю ее вот так вот такими круглыми шайбочками сырников и их уже обваливаю в муке. Но вы знаете, что у меня сейчас здесь нет кухонного гарнитура. Видите, сейчас все это делаю на столе со скатертью. Здесь, в общем, сейчас не хочу заморачиваться с колбаской, хотя так, в принципе, тоже очень удобно потом их лепить. Вот. И буду лепить их сейчас руками. Сковородка разогревается. Наливаю растительное масло. Я жарю сырники на растительном масле. И в конце жарки, когда они уже с обеих сторон прожарились и почти готовы, я обычно добавляю сливочное. Ну, при такой консистенции творога они очень легко лепятся. Видите, какие они получаются? Такие клейкие, упругие, не жидкие. И вот 1 столовую ложку я отбираю. И потом у меня в мисочке мука. Вот так. Почему не делюсь? Ну, во-первых, мы же с вами болтаем, да, пока я что-то делаю. Мне кажется, что болтать лучше, когда происходит какой-то процесс, чем когда там за столом сидишь и на камеру вещаешь, да. Вот. А во-вторых, ну, тоже, знаете, вот казалось бы, что просто сырники, а на самом деле у каждой хозяйки есть какие-то свои секреты, пропорции. И бывает, вот ты всю жизнь по одному делаешь, потом подглядишь у кого-нибудь, да, по-другому, и попробуешь, что-то там меняется. Может быть, кто-то что-то увидит в моем рецепте или, наоборот, мне посоветует. Вот у меня раньше тоже расползались сырники, не могла никак прийти к какой-то консистенции. И вот когда уже подбираешь определенной марки творог, я вот эти беру славянские традиции. Еще мне Савушкин продукт нравится. Вот 9% я беру всегда. Иногда делаю из рыночного. Но на самом деле вот по вот этим пропорциям, которые я сказала, где-то на 300-350 грамм творога, 1 яйцо и 2 ложки муки, вот у меня как-то получается практически из любого. И еще, знаете, что касается сырников, я как-то вот пришла к такому выводу, что они не должны быть слишком большими. Если их делаешь большими, то вот как раз они тогда и расползаются, не пропекаются внутри. У меня они, вот видите, такие с ладошку получаются. Вот, и толстенькие. То есть, чтобы они, опять же, не горели и хорошо прожаривались, нужно на умеренном огне их, масла не так много. И я делаю без крышки. Вот эти, конечно, неудобства, что у меня до сих пор посуда в тазиках, но вот вода горячая хотя бы есть. Очень увеличивает время приготовления, потому что тебе нужно в одном месте ты готовишь, в другом месте идешь посуду, потом возвращаешься обратно. И вот эти хождения, они, конечно, очень утяжеляют процесс. Дольше намного у тебя все получается, потому что ты туда-сюда ходишь. Еще вот с этой плиткой тоже никак я не могу найти общий язык. На ней все то не жарится, то наоборот пригорает. И, конечно, вот эта электрическая плитка со спиралями, это, я не знаю, высший пилотаж кулинарии, чтобы на ней нормально готовить. И все-таки иногда в мои влоги сейчас попадают, да, рецепты. Так мне некоторые люди, не знаю, которые меня только увидели, что ли, пишут: бедный Валера, как он мучается, как он может это есть. Вы, конечно, в кавычках, известный кулинар, Таша. Вот. Так я вам могу сказать, что в таких спартанских условиях то, что мы не питаемся одними макаронами, это вообще, я считаю, мой подвиг. Может, не скромно, но вот... Потому что что-либо так готовить. У нас есть газовая плита, вы знаете, 4-комфорочная, но мне сейчас ее просто физически некуда ставить, потому что у меня кухня сейчас это спальня. И то, что я здесь вот на приступочке готовлю, это уже хорошо. Но все будет. И для тех, кто хочет ближе познакомиться с моим кулинарным творчеством, в частности, у меня есть прекрасная селедка под шубой со своими секретами, оливье, которые актуальны к этому Новому году, заходите в мой плейлист.
Готовим вкусно, едим быстро. Вот, и там увидите, что все со мной не так в этом плане плохо. Ну, вот по консистенции видно, что они, видите, прям такие пышненькие получаются, не опадают, не расползаются, хорошо держат форму. Ну, а то, как они жарятся, это уже зависит от плиты. Они, видите, вот с этой стороны плиты не жарятся, а с этой жарятся слишком. Но все равно сейчас я их все пожарю. Ну, поскольку всех очень интересует наша стройка, могу сказать, что прошедшие пару-тройку дней у нас была такая небольшая остановка в процессе, которая была связана с тем, что мы с мужем ездили в Москву. Плиточник у нас закончил, то есть все, мы закончили камин на 2-м этаже, и сегодня будем с вами обязательно делать пробную растопку. Ну, я думаю, во второй половине дня. Что касается обогрева дома, то мы топим теплые полы, на полдня мы их отключаем в целях экономии электроэнергии, топим печь, и на следующую половину дня, ну там на ночь, мы их наоборот включаем. Бывает это утром мы топим печь, бывает наоборот на ночь топим печь, потому что я на этих углях готовлю, делаю мясо. Вот вчера делала, например, крылышки куриные там в печи, и еще, знаете, между крылышками ананасы свежие ставила, вообще изумительно получилось. Вот. Ну, а на 2-м этаже мы начали уборку, там выметаем все, убираем, потому что плитку, представляете, ее резали прямо в помещении. Ну, на улице холодно, и, конечно, вот это опять к вопросу о том, что когда ты сам для себя ремонтируешь, ты с каждой плиточкой на улицу выйдешь, и ничего страшного, да. А все-таки, когда ты нанимаешь людей, ну, они относятся к этому не так, как к своему. Все равно, я думаю, что в своем доме вряд ли бы они стали пилить плитку в помещении, где и мебель стоит, у меня там и одежда висит в мастерской. И хотя я все накрывала, все равно вот это все в этом тонком слое пыли. И, конечно, все это разгребать, оно остается и на руках, и на лице, и на одежде. Ну, в общем, не один раз придется все это мыть. Вот сейчас тоже этим занимаемся. В общем, сегодня будет пробная растопка верхнего камина. Посмотрите, что наконец получилось. И подиум у меня в мастерской тоже сделали. Мне он очень нравится. Животных уже выпустила я на улицу с утра. Пойдем посмотрим. Может, там уже компотик. Представляете, не могу дверь никак открыть. Она примерзла, наверное. Ой, пойдем посмотрим, как там компотик. Может быть, он уже домой хочет. Компотик чувствует себя уже прекрасно. Вот Сату, видите, возлежит на страже. Лежит на снегу. Вот ему нравится на снегу лежать. Но все-таки у него очень плотный подшерсток. Поэтому можете за него не переживать. Он соображает, что он делает. Когда ему становится холодно, он переходит на лестницу сюда, к дому, к крыльцу. Ну и, конечно, я стараюсь, чтобы там больше получаса они на улице не находились. Но они сами просятся. Да, небо такое голубое. Но солнышко пригревает, несмотря на морозец. Видите, все равно капель с крыши. Вот опять эта наледь образуется опасная, на которой на такой же вот в этом месте я подскользнулась. А вот и Сахарок к нам радостный прибежал. Сату, где компотик у нас? Компоша, компоша, компотик. Компотик, он обычно вот оттуда прибегает почему-то. Компотик, компотик, компотик. Компотичка. Компоша. Компоша, компоша. Что, Сату, не прибегает компоша? Куда-то побежал исследовать территории. Да? Ну, правильно, походи тоже, походи, поищи компошу. Компоша? Не, вот так, видите, не прибегает. Вот где-то шастает, самостоятельный кот. Конечно, в такой ситуации отслеживать, там, сходил он в туалет или не сходил в туалет, где он ходит, чем его накормили, это сложно. Все-таки коты, которые вот на улице живут, это совсем другая история, чем когда они живут в доме. Поэтому не всегда возможно знать, что там у тебя ел кот, где он был и как часто он ходит в туалет. Ну, просто потому, что он находится на свободном выгуле, и я в течение дня, он просится, я его много раз выпускаю на улицу, и, конечно, помню о нем, помню о том, что холодно, и периодически выхожу, его зову. Он
прибегает ко мне. Ну, видите, он сейчас ожил, ему стало уже очень хорошо после лечения, все у него прошло. Вечером он на участке в туалет ходит, поэтому это мы можем отслеживать. Ну и вообще по его поведению он стал есть, у него хороший аппетит. И мне, кстати, одна подписчица прислала ссылку на группу в Фейсбуке, посвященную натуральному питанию кошек. Очень мне понравилось то, что я там прочитала. Огромное вам спасибо за этот ресурс. И мне прям вот откликается все, что там люди делают. И именно таким образом я и планирую, вернее, я уже его и кормлю таким образом. И ну, теперь у меня есть научная основа этого вида кормления. И я собираюсь так и продолжать кормить. Не знаю, интересно ли тут освещать эту тему. Если вам интересно, напишите в комментариях. Я, во-первых, вам дам ссылку. В описании к этому видео будет ссылка на эту группу в Фейсбуке про натуральное кормление кошек. Вот. Ну и пишите в комментариях, если интересно, в каком-нибудь влоге обсудим этот вопрос, поделимся своими, ну, как бы навыками и мнениями. Первая партия моих сырников готова. И на этом этапе я добавляю сюда сливочное масло. Я их, видите, как бы обмазываю сливочным маслом. Ну, у них после этого получается совершенно очаровательный такой вот сливочно-ореховый привкус. Масло соединяется с мукой, в которой они были обвалены. Жарить на сливочном масле, я считаю, ну, естественно, нет никакого смысла, потому что оно будет как бы гореть, да. Но вот на этом этапе его добавить, вот вкус остается в сырниках. И вы видите, я жарю без крышки, потому что вот именно под крышкой, на мой взгляд, они расползаются, а так они сохраняют форму. В общем, вот такие вот ароматненькие они у меня получились. А вот и Компоша пришел. Видите, он когда уже готов идти домой, сидит на крылечке. Сейчас мы его пойдем и заберем. Компошечка, Компошечка, ты уже домой готов? Да, домой, моя киска. Да, нагулялся. Ты молодец, да, молодец такой, нагулялся. Давай, заходи домой. Вот, молодец. Да, Компоша сейчас будет кушать. На тебе курочки-то, курочки тебе. Аппетитом не страдает. Да, молодец, кушай, моя котечка. Да, вот, видишь, как вкусно Компоша. Ням-ням. Сырники готовы у меня. Так что сейчас буду завтракать. Приятного мне аппетита. Тот редкий случай, когда я завтракать буду одна. Но в этом тоже есть какие-то свои положительные стороны. Сейчас что-нибудь посмотрю на ютубе и почитаю ваши комментарии. После такой картины, наверное, некоторые из вас завтра побегут делать сырники на завтрак. Ну вот, сейчас уже почти 4 часа. Пока сырники, пока прибралась, потом Валер приехал, пока покормила, пока сына, туда-сюда. И пока выхожу гулять, уже, конечно, такого солнца нету, но погода все равно красивая. Так что сейчас напитаемся, а потом с морозца будем топить камин. Но мы пошли гулять, Сату. А тебе тут успешно твои дела. Это ты что сейчас будешь делать? Подкачаю. И чехлы будешь менять? И чехлы буду менять. Ясно. Сату, пойдем, у нас с тобой своя программа. А тебе удачной работы. Да. Купили новые чехлы в машину. Прям для нашей модели специально сделанные. Решили поменять, потому что, ну, машинка у нас... Ой, забыла тебе поводок-то я одеть. Стоять, совраска. Сидеть. Сидеть. Сидеть, ждать. Вот, теперь можешь идти. Какой послушный песик.
Да. Все, пошли мы. О, у нас там машины поприезжали, люди. Сегодня суббота, на выходные, конечно, приезжают люди. Так у нас вообще тут достаточно пусто. Но, я говорила, домов 10-15 там живет. А на выходные сейчас вот прям стало столько народу приезжать. Прошлые выходные прям, ну не полный, конечно, поселок, но много было людей. Так они прям дефилировали по центральной улице, петарды пускали, на санках здесь даже детей пытались катать уже, хотя снег еще такой не совсем встал, но тем не менее. Калина вот тут такая растет, подмороженная. Сейчас сорву несколько веточек, сделаю себе чай. Вот у калины у нее все-таки такой специфический привкус. Мне он не очень нравится. Мяту, то вот этот привкус, он как-то исчезает и становится очень вкусно. Но, конечно, с точки зрения витаминов, это вообще чистое здоровье. Так что буду я вот такая вот с калиной. Ой, она даже пахнет. Класс. Очень... Ой, красивая какая, да? Дошли мы до лесного озера. У нас 4 озера в товариществе. 2 таких основных, которые я вам показывала. А вот это, оно такое с краешку, как бы совсем в лесу находится. Все уже замерзло. Дышит красотой. Очень красивые там впереди домики виднеются. У них такой прям симпатичный мятный цвет. Вот я наш дом изначально хотела такой серый с зеленцой делать. Очень свежо в лесу такие оттенки смотрятся. Ну и то, что сейчас у нас получилось, мне тоже очень нравится. Попалась замерзшая ромашка. И ноготки тоже цвели. И тут подкралась к ним зима. Ладно, пойдем дальше. Когда что-то снимаю, стала сату привязывать, потому что он так рвется, что вырывает у меня из рук телефон, не дает мне вообще говорить, потому что он все время хочет бежать. Да, ну что, пойдем дальше сату, да? Пойдем? Пойдем. Стала сату привязывать, когда снимаю, потому что он мне совершенно не дает ничего снимать. Рвется, вырывает у меня телефон из руки, а холодно. Я сейчас, видите, в варежках. Хотя варежки, кстати, мне вязала моя бабушка еще. Очень они сейчас как раз мне пригождаются. А включать-выключать камеру нужно без перчаток. Поэтому, в общем, на морозе тяжело для вас снимать, прям скажем. А вот дошли до второго прудика. Здесь уже конкретный лед встал. Видите, уже сату держит спокойно вообще. Сату, пойдем, пока все-таки не будем туда ходить. Пошли, пойдем. Пошли. Как на коньках он. Скоро можно будет на коньках. Я прям жду, не дождусь этого. Ну, я, конечно, великая фигуристка. Вы не думайте, что я какой-то прям вам здесь буду изображать пилотаж катания. Ну, так, по-любительски немножко катаюсь. Последний раз каталась в прошлом году с сестрой на катке. Сату кого-то увидела. Так, надо его уводить. Сату, нет!
Нет, сказала. Ну-ка иди сюда. Иди сюда. Сидеть. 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 Вот молодец. Да, какую-то собаку, наверное, увидел. Сату, назад, назад, назад. Назад, Сату, назад. Назад. Вперед. Ну, вот стекло почти отмыли, уж как могли. Не очень оно отмывается. И здесь есть трещина. Нужно его, конечно, где-то перезаказывать. Но что-то я не очень знаю где. Ну, будем искать. Сейчас попробую, да, отмывать. Используем вот такое средство. Тут какое-то для очистки каминов. Не видно, что на нем написано. Но их много разных, продается во всех магазинах. Вот прораб пришел к нам тут наблюдать за происходящим. Ну, в общем, сейчас попробую еще оттереть.
И будем вот это вот красить черной краской. И потом растопка. Ну, стекла отмыли. Вот видите, они, в принципе, уже такие достаточно прозрачные стали, как могли. И теперь у нас идет покраска. Красим той же краской, которой красили внизу печь. В принципе, хорошо она себя ведет. Она огнеупорная, не пахнет, моментально высыхает. И, конечно, эстетически совершенно другой вид получается. Вот тут зольник покрасили. Вот, смотрите, как он теперь выглядит. Как новенький практически. И сейчас покажу вам подиум в той комнате. Вот так получился подиум в моей мастерской. Из напольной плитки его сделали. И, соответственно, на него-то я и хочу поставить буржуйку. Спрашивают, зачем еще нужна буржуйка, если внизу печь, в соседней комнате топка. Но у нас просто второй этаж не так сильно утеплен. И вот сейчас, если топить здесь печь, то нужно ее так прилично растопить, чтобы было тепло в помещении. То есть нужно утеплять нам вот не эти стены. Стены у нас утеплены. Нужно утеплять вот эти дверцы, которые ведут под крышу. В принципе, у нас тоже у них делали мы утепление. Но, видимо, его недостаточно. Из некоторых мест все-таки поддувает. Здесь, видите, как сделано? Здесь набита вот такая двойная штука. Вот на саму дверь набит вот толстый слой. Внутри утеплитель. То есть нельзя назвать ее холодной, эту дверь. Но при этом все равно из нее из некоторых мест поддувает. То есть вот будем в ближайшее время этим заниматься. Да, вот так вот красим мы тут всю металлическую рамку. И она, видите, эта краска, она сразу высыхает, такая становится как матовая. И, в общем, выглядит, как будто это такой черный чугун. Вот матовая уже стала вот тут. Закончили работу с этими дверцами, тоже их покрасили. Смотрите, как хорошо. Они как новенькие стали выглядеть. Стекло прозрачное, через него вон печка просвечивается. Да, хотела показать. В этом месте, помните, на полу мы говорили про то, что будем класть кафель. Вот его положили. Далее в этой комнате планируется тоже класть ламинаты. И они по уровню должны будут вот сравняться с этим кафелем, потому что ламинат будем класть прямо на тот деревянный пол, который тут есть сейчас. И по стене тоже вывели сюда кафель. Вот так со стороны теперь выглядит этот камин. Ну, для того, чтобы обезопасить стену от возможных там искр, от нагрева. Ну, помните, что у нас здесь была проблема с этим камином, связанная с тем, что у него слишком большая топка. Ну, прямо, я бы сказала, гигантская для такого размера камина. Это печь-камин. То есть она с дверцами закрывается. Здесь дымоход идет вот отсюда, поднимается, вот так проходит и уходит в основную трубу. Нагрев был очень сильный вот в этом месте, прямо раскалялось чуть ли не до красна. Здесь всего было сделано в один кирпич. Мы сюда доложили еще ряд кирпича сверху и еще ряд кирпича снизу. Вот увеличили топку, вернее уменьшили объем топки. Это вот там сейчас чуть-чуть лежит угли. Это когда был печник, он все сделал, он просто немножечко, буквально там одно полежка сжег, попробовал тягу. Далее мы ждали, когда здесь все высохнет, поэтому нельзя было топить. Ну и потом, пока кафель делали, соответственно, тоже нельзя было топить. Так что сейчас пробная растопка. Естественно, стены мы будем перекрашивать
Потолок тоже тут будем перекрашивать. Вся эта комната будет в таких бежево-серо-зеленых тонах. Ну вот здесь у нас уже серо-зеленая плитка, да. Стены, я думаю, что мы будем делать бежевые, вот такие же, как здесь в декоре. Вот этот вот цвет декора, вот такие бежеватые будем делать стены. И еще в интерьере будем использовать вот такие зеленые и коричневые, темно-коричневые оттенки. Это что касается этой комнаты. Ну, сейчас сын принесет дрова. Растопим и посмотрим, как будет красиво смотреться огонь через прозрачные дверцы. Здесь тоже покрасила я дверцу. Это у нас дверца, которая ведет в очистной канал печки, для того, чтобы ее чистить. Здесь у нас стоят задвижки. И вот видите, задвижку я тоже крашу. В общем, работаем с печкой. Делаем ее окончательной красавицей. Да, но я вот не договорила. И буржуйку я сюда хочу поставить тоже, если сильные морозы. Ну и как бы для антуража этого помещения. Ну, я нашла недорогую маленькую буржуйку. Она всего в районе 7500 стоит. И сделать вывод ее вот в тот дымоход. На ней тоже будет стеклянная дверца. Будет небольшая комфорочка. И если очень холодно, то можно будет еще и эту буржуйку топить. Вот, тем более, что у нее очень экономичное потребление. Ну, посмотрите, здесь такая большая топка. Дымоход вот там находится. Вон, смотрите, его прям видно. Поэтому будем растапливать на колосниках. Они, кстати, во всю топку. Колосник очень большой. Вот видите, он прям во всю топку. Посмотрим. Ну, как бы тяга была здесь всегда хорошая. Единственное, иногда поддымливала. Все-таки топка очень большая. И поддымливала вот наружу. Посмотрим, как теперь будет. Сложу полежки. Береза у меня тут. Сложу домиком. Таким пионерским костром. Хотя здесь можно было бы и колодцем, конечно, тоже сложить. Но сделаем пионерским костром. Вообще береза, она сухая, хорошо горит. Ну вот, и я надеюсь, что вот такого количества, думаю, здесь будет достаточно. Потому что если мы сильно перегреем, то у нас могут опять лопнуть дверцы. Для розжига используем газовый баллон. Очень удобно, конечно. И должно быстро все у нас разойтись. И хочу вам отдельно рассказать вот про этот прибор, которого многие пугаются, но на самом деле это очень удобно. Мы для себя сами недавно его открыли. Значит, продается в хозяйственных магазинах, где все для печей. Просто вы, может быть, не обращали так же, как и мы раньше, внимания. Вот отдельно продается вот этот вот верхнее приспособление, вот, ну, как бы такой элемент, да, который с поджигом. Они есть за 400 рублей, а есть за 800. Вот до этого у нас был за 400 рублей, там был такой рычаг, и, в общем, он достаточно быстро сломался. Сейчас мы купили вот другой. Здесь такая система, что вот так открываешь газ, его отвинчиваешь. Вот, слышите, он пошел. А потом, соответственно, вот сюда нажимаешь, и вот дует пламя. Вот оно дует без меня, да. И потом его нужно также рукой закрыть. И все. И отдельно сменные газовые баллоны. Такой баллон стоит в районе 100 рублей. Опять же, они есть разные. Есть баллон, где написано вот так New Bhutan. New Bhutan — это там пропана около 10%, бутана около 70, по-моему, процентов, а остальное какие-то смеси. В общем, все вместе они назвали это New Bhutan. Но с ним надо быть аккуратно. Если вы оставляете это в замерзшем доме, ну, то есть зимой, да, и потом приезжаете, хотите разжечь, вот этот New Bhutan, он замерзает, несмотря на то, что тут написано минус 40. Мы изучали этот вопрос в интернете.
Не замерзает пропан-бутан, то есть нужно посмотреть, вот эти баллоны, они разные продаются, есть и пропан-бутан. Вот пропан-бутан, он держит реально до минус 25 и не замерзает. То есть если вы собираетесь это оставлять у себя на даче или в загородном доме, который промерзает, то имейте в виду, что покупайте баллоны с пропаном. Ну, вот такой совет от меня. Так, приоткрываем поддувало. Заслонка у нас приоткрыта. Ну и вот оно разгорается и, в принципе, видите, не дымит. Отлично все пошло. То есть в комнату дым не идет. Тяга хорошая, сразу уходит. По сути, в таком режиме можно и как камин с открытыми дверцами использовать при желании. Вон, красота какая. Нету дыма в комнату. Но мы все-таки прикроем, конечно же. Да. Погасили свет в комнате специально, чтобы показать, как красиво в темноте. Завораживающее зрелище, конечно. Камины и такого плана печки, они прям романтика. Ну все, печка топится. Теперь будем наблюдать, как будет идти нагрев. Вот здесь нас интересует нагрев. И вот в этих ее частях. Ну, об этом расскажу вам уже в следующий раз. Вообще у меня есть мысль отдельно сделать выпуск про реконструкцию этой части нашей печи. Так что мы будем любоваться. Ну, а я на фоне такого прекрасного зрелища, огня, костра нашей обновленной печки хочу с вами на сегодня попрощаться. Пожелать вам хорошего воскресенья, прекрасного настроения, светлой зимы и планов по подготовке к Новому году. Пока-пока, ваш Таша Маляр.